день, меня зовут Наталья. Я руководитель сети магазинов бытовой химии и косметики в городе Барнауле и Новосибирске. Пару месяцев назад мы приобрели оборудование у компании 3D Promo, два голографических вентилятора. Были написаны рекламные ролики на 3 группы товаров. И что мы получили? Обращения покупателей возросли в 3 раза по рекламируемым позициям. Продажи увеличились с 33 до 78%. Покупателей привлекает реклама, парящая в воздухе. В планах приобрести еще оборудование на остальные магазины.